Всем привет! Сегодня хочу поставить сигнализацию для велосипеда. Вот такую вот сигнализацию. Сигнализация, как я прочитал, работает на толчок, на движение и так далее. Стоит она немного денег. С брелком идет включение-выключение. Сейчас попробую ее поставить. Для того, чтобы ее установить, мне необходимо установить саму сигнализацию. Вот такую вот крону. Вот она крона. Вот, собственно, сама сигнализация. Вот что она из себя представляет. Вот такая сигнализация. Значит, устанавливаем крону. Так, установили крышечку. Теперь, так как эта сигнализация крепится под седло, но под седло не могу закрепить, у меня тут стоит амортизатор, поэтому попробую ее закрепить на руле. Поставили сигнализацию. Выключили сигнализации. Поставили сигнализацию. Пробуем.